Однажды глупец подошел к мудрецу и начал его оскорблять. «Ты не так умен, как о тебе говорят. Ты глуп, твои слова пусты, а твоя мудрость — ложь». Мудрец спокойно посмотрел на него и ответил с улыбкой: «Возможно, ты прав». Глупец, довольный, что унизил мудреца, гордо ушел прочь. А ученики мудреца удивленно спросили: «Учитель, почему вы не стали защищаться? Ведь он сказал неправду». Мудрец тихо ответил: «Если кто-то хочет подарить тебе яд, но ты не возьмешь его в руки, кому останется этот яд? Пусть каждый несет свое. Глупец пусть несет свои обиды и злобу, а я останусь с миром в душе». Настоящая мудрость не спорит, она молчит там, где бессмысленно говорить. Подписывайтесь на канал, чтобы находить мудрые мысли каждый день.